Кажется, что все коты одинаковые, но на самом деле у каждого свой характер. Кто-то обожает играть и носиться по дому без остановки, кто-то целыми днями спит в самых странных позах, а кто-то постоянно ищет приключения и попадает в смешные ситуации. Обратите внимание, насколько по-разному они реагируют на обычные вещи. Одни осторожничают, другие вообще ничего не боятся. Именно поэтому за котами так интересно наблюдать. Никогда не знаешь, что они сделают в следующую секунду. А какой момент вам понравился больше всего? Напишите в комментариях номер или время этого момента. Интересно узнать, какой кот оказался самым смешным.